Женщины переживают их молодежь спевает, да? От безделья, извините за выражение. Знаете село Приказа? Знаете. У нас есть такой, который нам провел воду, вроде бы, Ярошенко Виталий. Говорят, иногда, подождите, иногда говорят некоторые, нужно для того, чтобы что-то сделать, деньги переводить. Вот, подтверждают люди, с каждого двора по 2,5 тысячи. Все, независимо, пенсионеры. Сходит? Это село Бритов. А что там это? Депутат партии регионов? Да, он партии региона. Он да. депутат так. рады. Э, а у вас люди готовы, если что, под администрацию президента и так далее, или нет? Отстаивать претензии, Готовы или нет? Да, да. Готовы. Мы готовы. Если готовы, то я к вам подключаюсь. Да? Хорошо. Я помогу всем, чем смогу, я думаю, что мы отстоим. Это, нет. это уж точно, поверьте, да? Когда народный депутат начинает там, высвечивать все эти проблемы на центральных телеканалах из трибуны, да, они отстанут от вас быстро. Значит, мы писали и в прокуратуру, и в милицию, никакого ответа нету. И все, значит, работают на бран. Даже налоговые инспекции. А ну, мы, все не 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 вашей не не мы вам письмо сейчас передадим. И там будет мой телефон, чтобы вы могли с нами связаться. Понятно. Вот пришла мне вот записка такая. Все познается в сравнении. Газета ДВО, газета Барвиненко. Почему-то Барвиненко никого ни в чем не обвиняет. Он спокоен. Вы знаете, я не сомневаюсь, что он спокоен, честно. А? Это вы написали? А в чем он спокоен, скажите? Я приехал, поверьте мне, да? Я приехал говорить не о себе. Я приехал услышать вас. Я приехал помочь разобраться в тех проблемах, которые существуют. Я приехал в том числе, конечно, поддержать брата. Ну что, у него сегодня нет возможности депутатского запроса. У меня она сегодня есть. Поэтому это вот для чего я к вам приехал. Поэтому, послушайте, не сочтите за со мной, что, да, что, я там на человека приехал, что-то у вас там наговорить и так далее. Я могу говорить просто там красивым словом человеку на да, его вот, Нормально? Буду говорить, вот ваш человек, буду ну, ласково говорить, человек. Хорошо, товарищ. Ну, признаюсь, весело мне с вами. Ну, весело. Подайдете вам зі своїми. Не організаційні роботи. Нічого не ведеться. Нагадують нас, всі на нас, як на собак, всіх кішок вішають. Нагадують про нас тільки перед виборами. Да? Як працює ваша партія? Я вже не говорю про дороги. Наша, да, наша партія б'єт абсолютно не працює з людьми і нагадує про нас тільки перед виборами. А що ми тепер можемо зробити? Так, а ви про нас забули. А, а, має, я а вопрос, слово, коли ви, ви знаєте, а сколько у вас набрав? 48 чоловік на 300 чоловік. Я считаю. Сколько процентів? Ну, про це 28%. Ні-ні-ні. Сколько б'ють набрав? Я в районі не знаю. О, ви ви, да. да. нас... ви Геть з нами не працюєте. Так, Смотрите, смотрите, по поводу не працюет. Я только в э, три недели, да? Как я сейчас официально закреплен за вашим локом. мы будем працювать на такие активисты, как вы нужны, короче. Да, вот заметил одну интересную особенность, что раны у армии победителей заживают намного быстрее, чем у армии пораженных. Оказывается, насколько много зависит от нашего настроения. Вы знаете, нельзя, нельзя, не зря психологи борются над тем, чтобы настроение, смех и так далее, да, говорят, это очень важно. Действительно, очень важно. Наше настроение. Вы знаете, я вам скажу так. Я не думаю, как думаете вы, что все потеряно, плавая администрации, все тут схватили, я куда продажи. Я так не думаю. Я считаю, я все уже не скажу, уже заканчиваю. Я, я считаю, что у нас есть все шансы на победу у людей, которые могут быть потребованы, которые не продадутся как тушь. Мне люди говорят, а вы мне скажите, а где гарантия? Мы вот их выбираем, они потом такими становятся. Нет проблема. Не в них проблема, а проблема в нас. Потому что того, кого мы выбираем, мы можем его сегодня проверить. Мы можем зайти проверить, как он голосовал в областном совете. Вы можете зайти проверить, как я голосовал в Верховном совете. Мы можем проверить. Вы можете зайти и проверить своего товарища человека, как он голосовал в Верховном Совете. И вам станет ясно, как он будет голосовать зал. Не нужно иметь семь пяти во лбу, чтобы понять, что если этот человек был таким, таким он будет и зал. Поэтому я вам, исходя из опыта Пирогова, я вам хочу искренне пожелать хорошего настроения. Но еще больше я хочу пожелать, чтобы у вас был повод для хорошего настроения. Потому что сегодня я смотрю, у вас нет повода для настроения.